Плюсуйте, если узнали себя. Отпуск. Кто-то едет к морю, а мы с мужем в ванну. Обновили все. Стены, дизайн, даже настроение. Искали долго, но корейские виниловые панели оказались идеальны. Красиво, недорого и влагостойко. Доставка пришла быстро, мужа отменила поездку. Да, было больно, но монтаж уложился в день. Панели легко крепятся, защищены от плесени, а результат выглядит так, будто вложились в дизайнерский ремонт. Больше идей у меня в блоге телеги, ищи ее в профиле.